Впервые это произошло со мной в, казалось бы, самом безопасном месте — в большой больнице, где я тогда трудилась. Я шла по длинному больничному коридору, и вдруг абсолютно беспричинно у меня закружилась голова. Сердце принялось выскакивать из груди с такой бешеной частотой, что я слышала его стук в ушах. Дышать стало нечем, будто легкие отказались работать. По телу разлился леденящий холод, а внутри поднялась такая волна дикого, животного страха, какой я не знала никогда. В голове вертелась одна мысль — инфаркт, я умираю. Прямо сейчас, в этом коридоре, на глазах у коллег. Я прислонилась к холодной стене, пытаясь удержаться на подкашивающихся ногах, и судорожно ловила ртом воздух. Это длилась вечность. Хотя, по факту, несколько минут. Потом приступ отпустил так же внезапно, как и накатил. Оставив после себя лишь ощущение полной разбитости, дрожь во всем теле и один вопрос: что это, черт возьми, было? Я врач с образованием, и в тот момент я не могла понять, что творится с моим собственным телом. Стыд, паника и растерянность — вот что я чувствовала тогда. И именно этот набор эмоций мешает миллионам людей вовремя попросить о помощи. Сегодня я хочу поговорить с вами об этом абсолютно честно, о панических атаках, о том, что это такое, почему они случаются, что делать в тот самый миг, когда кажется, что ты умираешь, и самое важное, как начать путь к жизни без этого страха. Давайте для начала разберемся, что же такое паническая атака на физиологическом уровне. Представьте, что у вас в организме есть очень древняя и очень бдительная сигнализация. Она досталась нам от далеких предков, и ее задача — спасать нас от реальной опасности, например, от встречи с саблезубым тигром. Эта сигнализация называется симпатической нервной системой или системой «бей или беги». При реальной угрозе она вбрасывает в кровь ударную дозу адреналина. Адреналин — это как супертопливо. Сердце начинает биться чаще, чтобы быстрее гнать кровь к мышцам. Дыхание учащается, чтобы насытить кровь кислородом. Зрачки расширяются, чтобы лучше видеть. Все логично, правда? Тело готовится к схватке или к побегу. Так вот, паническая атака — это ложное срабатывание этой суперсигнализации. Это когда она включается на полную мощность не потому, что на вас несется тигр, а потому что вы застряли в пробке, посмотрели тревожные новости или просто о чем-то сильно перенервничали. Ваше тело получает команду «спасайся», но спасаться ни от чего. И этот колоссальный выброс энергии не находит выхода. Сердце колотится в холостую. Учащенное дыхание приводит к гипервентиляции легких. В крови становится слишком много кислорода и слишком мало углекислого газа, отсюда головокружение, онемение рук и ног, ощущение нереальности происходящего. И самый главный порочный круг паники замыкается, когда ваш мозг, чувствуя все эти жуткие телесные симптомы, интерпретирует их однозначно. «Я умираю», «У меня инфаркт», «Я схожу с ума». Этот страх усиливает выброс адреналина, и приступ разгорается с новой силой. Понимая этот механизм, мы уже можем сделать первый и самый важный шаг к помощи себе. Мы можем разорвать этот порочный круг. В момент атаки нужно не бороться с симптомами, а попытаться убедить свой мозг в том, что опасности на самом деле нет, что это просто ложная тревога. Итак, что же делать, когда эта адреналиновая волна накрывает вас с головой? Забудьте все, что вы слышали о том, что нужно взять себя в руки или успокоиться. Это бесполезно. Вам нужны конкретные физиологические якоря, которые переведут ваше тело из режима паника в режим отдых. Первое и самое мощное средство — это дыхание. Но не глубокое, а наоборот, замедляющее.
Помните, я говорила про гипервентиляцию? Наша задача — восстановить баланс кислорода и углекислого газа. Есть одна простая, но невероятно эффективная техника. Называется дыхание по квадрату. Найдите глазами любой квадратный предмет — окно, дверь, картину на стене. Сосредоточьтесь на нем. Теперь посмотрите на верхний левый угол квадрата и медленно вдохните на счет 4. 1, 2, 3, 4. Теперь переведите взгляд на верхний правый угол и задержите дыхание на счет 4. 1, 2, 3, 4. Теперь посмотрите на нижний правый угол и также медленно выдыхайте на счет 4. И, наконец, переведите взгляд на нижний левый угол и снова задержите дыхание на счет 4. И повторите. Этот метод работает по двум фронтам. Он физиологически выравнивает дыхание и заставляет ваш мозг переключиться с внутренних страшных ощущений на внешний нейтральный объект. Второй способ заземлять замление. Now, Крактангсдау часовster энцебиробир и возворотнеся инор зацепиться за реальность. Оглянитесь, твори энстер преспаунзвать то, что видите. Но не просто вижу стол с деталями. Я вижу коричневый деревянный стол с 4 ножками. На нем стоит половина чашки холодного кофе с белым краем от молока. Рядом лежит синяя шариковая ручка с черным колпачком. Опишите так 5 предметов. Потом прикоснитесь к 4 разным поверхностям и опишите свои ощущения. Я чувствую прохладную, гладкую поверхность стола. Я чувствую шершавую ткань своего свитера. Я чувствую тепло своей собственной щеки. Это может казаться глупым, но это мощнейший инструмент, чтобы вернуть себя в здесь и сейчас, вытащив из водоворота паники. И третий способ — охладиться. Паническая атака часто сопровождается ощущением жара. Подойдите к умывальнику и умойтесь холодной водой. Положите на запястье мокрый платок. Можно даже взять кубик льда из морозилки и подержать его в руке. Холод — это еще один сильный сигнал для нервной системы, который помогает перезагрузиться. Теперь давайте поговорим о самом главном, о том, что делать после того, как атака прошла. Потому что самый страшный спутник панических атак — это не сам приступ, а страх его повторения. Так называемое тревожное ожидание. Вы начинаете бояться не самой атаки, а страха перед ней. И этот страх заставляет вас менять свое поведение. Вы избегаете мест, где это случилось, или ситуаций, из которых, как вам кажется, трудно быстро выбраться. Это называется агорафобия. Со мной так и произошло. После того случая в коридоре я начала панически бояться больших открытых пространств и толпы. Однажды я не смогла зайти в торговый центр, у меня закружилась голова и застучало сердце прямо у входа. И я поняла, что если сейчас не возьму себя в руки, то скоро не смогу выйти из дома. Первое, что я сделала, пошла к кардиологу. Я, врач, нуждалась в том, чтобы мне авторитетно сказали: «С вашим сердцем все в порядке». И когда я получила на руки идеальную кардиограмму и результаты УЗИ, часть страха отступила. Я получила объективное подтверждение, что не умру. Второй и самый важный мой шаг — это визит к психотерапевту. Да, врачу-терапевту пришлось обратиться за помощью к коллеге, и в этом нет ни капли стыда, потому что паническое расстройство — это не блажь и не слабость, это реальное состояние, которое прекрасно поддается коррекции. Мы с психотерапевтом начали работать с моими глубинными установками, с тем, что я годами копила в себе стресс, старалась быть идеальной на работе и дома, подавляла любые негативные эмоции. Мое тело, не выдержав этого напряжения, нашло такой вот экстравагантный способ сказать: «Хозяин, стоп, я больше не могу». Кроме психотерапии, есть вещи, которые вы можете делать сами, чтобы снизить общий уровень тревожности и сделать нервную систему более устойчивой. Это как укреплять иммунитет, только иммунитет к стрессу.
Первое — это физическая активность. Помните про нерастраченный адреналин? Так дайте ему выход. Бег, плавание, танцы, бокс. Любая интенсивная нагрузка, после которой вы чувствуете приятную усталость. Это естественный и физиологичный способ сжечь гормоны стресса. Второе — это режим сна. Недосып — это прямой путь к повышенной тревожности. Когда мы не высыпаемся, та самая сигнализация в нашем мозгу становится сверхчувствительной и срабатывает по любому поводу. Третье — ограничение стимуляторов. Кофе, энергетики, крепкий чай. Все это может быть триггером для панической атаки у предрасположенного человека. Попробуйте заменить их на травяные чаи с мятой, ромашкой, липой. И четвертое — это практики осознанности и релаксации. Не обязательно часами медитировать. Начните с 5 минут в день. Сядьте удобно, закройте глаза и просто сосредоточьтесь на своем дыхании. Не пытайтесь его изменить, просто наблюдайте за ним. Когда внимание уплывет, а оно обязательно уплывет, мягко, без ругательств, верните его обратно к дыханию. Эта простая практика учит ваш мозг не увлекаться за тревожными мыслями, а оставаться в настоящем моменте. Путь к избавлению от панических атак редко бывает линейным. Бывают и откаты, и плохие дни. Но с каждым разом, когда вы успешно справляетесь с приступом с помощью дыхания или заземления, ваша уверенность в себе растет. Вы перестаете быть заложником своего страха. Вы постепенно, шаг за шагом, возвращаете себе контроль. Я прошла этот путь. Сейчас, когда я чувствую приближение знакомой тревоги, я не впадаю в ужас. Я говорю себе: привет, паника, опять ложная тревога. Сейчас подышим, и ты уйдешь». И она уходит. Не мгновенно, но гораздо быстрее и легче. Вы тоже сможете. Ваша жизнь не должна быть ограничена страхом перед страхом. Вы заслуживаете спокойствия и свободы. И, как всегда, мой главный совет как врача. Все, о чем я рассказала, это мой личный и профессиональный опыт. Но если вы столкнулись с паническими атаками, первым делом не ищу обратиться к врачу, к терапевту или неврологу, чтобы исключить другие возможные причины ваших симптомов, а затем к квалифицированному психотерапевту. Это самый короткий и эффективный путь к решению проблемы. Не оставайтесь с этим один на один. Вы не одни. Берегите себя и свое душевное спокойствие. Если это видео было для вас полезным, поделитесь им. Возможно, оно поможет кому-то еще сделать первый шаг к свободе. Подписывайтесь на канал. Будем идти к здоровью вместе.